Друзья, всем привет! С вами Айман Искараева, юрист в Дубае. В данном видео я поделюсь полезной информацией для тех, кто путешествует в Эмираты. Оставайтесь смотреть это видео, если вы хотите знать о предметах, которые запрещены к ввозу на территории Эмиратов, а также имеют ограниченную возможность ввоза согласно законодательству Объединенных Арабских Эмиратов. Запрещенными к ввозу на территории Эмиратов предметами являются, само собой, наркотики, это пиратский контент, это контрафактная продукция, подделка, магия, предметы, используемые для черной магии, для колдовства, согласно закону, а также и предметы, которые используются для азартных игр. Публикации, художественные работы, которые оскорбляют, противоречат или высмеивают исламскую религию, также запрещены для ввоза. Определенная категория товаров, таких как медицинские препараты, животные, оружие, могут быть разрешены к ввозу на территорию только при наличии соответствующих разрешений от компетентных органов. Например, к такой категории запрещенных товаров, которые требуют особого разрешения, относятся также домашние животные, собаки, кошки. Для того, чтобы их могли импортировать на территорию Объединенных Арабских Эмиратов, необходимо получить соответствующее согласие у Министерства охраны окружающей среды. Важно будет предоставить паспорт, вакцинацию животного. Также необходимо будет дать сведения по микрочипу на животного. Возможно, некоторым животным потребуется сдать анализ на отсутствие бешенства. Для получения дополнительной, более точной информации необходимо будет обратиться на сайте, либо непосредственно к перевозчикам, авиаперевозчикам на территории Объединенных Арабских Эмиратов и также с ними уточниться по возможности ввоза той или иной породы домашнего животного. Импортировать семена, клубни, саженцы медоносных пчел на территорию Объединенных Арабских Эмиратов можно будет после получения соответствующего согласия от Министерства по изменению климата и окружающей среды. Лекарства и лекарственные средства, друзья, это один из очень важных моментов, на который необходимо обратить внимание при въезде на территорию Объединенных Арабских Эмиратов. Если лекарственные средства, которые вы перевозите, содержат запрещенные к ввозу на территорию ОАЭ препараты, то вы можете быть задержаны. Более того, такие люди могут быть оштрафованы, либо депортированы, либо в худшем случае даже заключены под стражу, если обнаружится, что вы без разрешения на территорию возите запрещенные препараты. Люди должны иметь при себе не только рецепт от врача, но также убедиться о том, что эти препараты в соответствующем количестве только в рамках тех дней, которые вы пребываете на территории Эмиратов, то есть это должно соответствовать разумному количеству вашего потребления и вашей потребности в приеме лекарств. Также рекомендуется получить соответствующее согласие, возможно, в иных других органах, в посольстве, например, поэтому эти моменты очень важно уточнять. На сайте таможенных органов размещается вся информация, которая периодически обновляется по запрещенным для ввоза на территорию ОАЭ медицинских препаратов. Для ввоза большого количества медицинских препаратов, содержащих запретные вещества, в том числе на территорию ОАЭ, необходимо будет получить соответствующее согласие Министерства здравоохранения Объединенных Арабских Эмиратов. Публикации, которые оскорбляют нормы исламского права для ввоза на территорию ОАЭ, запрещены. Туристы могут быть подвергнуты обыску для того, чтобы проверить отсутствие наличия такого рода продукции. Если будут обнаружены материалы, которые унижают, оскорбляют, либо иным образом высмеивают исламскую религию, соответственно, материалы будут конфискованы, люди, которые были уличены в таком провозе такого материала, будут арестованы, оштрафованы и, возможно, даже депортированы. Оружие, боеприпасы, возможно, какие-то защитные бронекостюмы, а также сопутствующие материалы вроде патронов, чистящих средств для оружия
и иные, абсолютно иные материалы вне зависимости от количества их ввоза, либо вне зависимости вообще от цели их ввоза, должны быть в обязательном порядке получить согласование Министерства внутренних дел Объединенных Арабских Эмиратов. Их ввоз на территорию без соответствующего согласия запрещен. Техническое оснащение для ввоза на территорию специальных устройств для прослушивания, для видеонаблюдения, для, возможно, каких-то звукозаписывающих устройств, биноклей и иные специфические технические аппараты должны быть согласованы в обязательном порядке с Министерством телекоммуникаций, со службами телекоммуникаций. Опять же, эти очень важные моменты надо проверять, потому что на территории Объединенных Арабских Эмиратов завозить такого рода товары запрещено. Что касается наличных денег, при пассажире, который путешествует из Эмиратов, с суммой наличных денег в размере 100 тысяч дирхам и более, неважно в какой валюте, даже может быть это финансовые инструменты, ценные бумаги, должны в обязательном порядке декларировать. Пассажиры, прибывающие в ОАЭ, либо выезжающие из ОАЭ со стран Европейского Союза с наличностью в размере 10 тысяч евро и более, должны также сообщать о сумме перевозимой валюты непосредственно работнику таможни. Личные вещи пассажиры могут провозить без взимания сборов таможенных, если это соответствует следующим критериям. Стоимость подарков парфюмерии не превышает 3000 дирхам. Багаж и подарки должны быть в ограниченном количестве и, соответственно, в разумном таком количестве, которое подразумевает некоммерческое его использование. Пассажир не должен быть частым путешественником с товарами на регулярной основе, либо членом перевозческой организации, экипажа и иной транспортной бригады. Объединенные Арабские Эмираты взимают импортные, экспортные пошлины на коммерческие товары в зависимости от того, в каком Эмирате зарегистрирован бизнес, который занимается ввозом или вывозом этих товаров. В зависимости от того, зарегистрирована ли компания на материковой части или фри-зоне, характера перемещаемых товаров, соответственно, соглашений, которые заключены между Эмиратами и другой страной, в зависимости от источника и пункта назначения товара, а также применяются любые иные законы, регламентирующие такого рода отношения. Это была краткая обобщенная информация по товарам, которые запрещены либо ограничены к ввозу на территорию Объединенных Арабских Эмиратов. С вами была Айман Ескараева. Спасибо большое за внимание. Подписывайтесь на меня на YouTube канале, подписывайтесь на меня на Instagram канале. Если вам интересно получать новости, юридические новости по законам ОАЭ на регулярной основе, я веду телеграм-канал. Ставьте лайк этому видео и оставляйте комментарии. Спасибо.